Сидят. Я вижу, что большинство из тех, кто сюда пришел, это этом другом столе, это люди, которые в основном пишут в интернете. И вот всем им кажется все время, что то, что они пишут, вообще читает вся страна. Это огромное-огромное заблуждение. Вы все, что хотите, и вас никто не будет цензурировать, и ничего в стране не будет меняться. Если вы хотите менять общество, то Это аудитория официально, но ну, 3 миллиона с половиной из них ходят в чаты и смотрят там, ну, я не знаю, девушек -купальника в купальниках и это доказанный, естественный факт. Поэтому да, мы сегодня мы блогеры. Единственное, что нам это дает, что мы стали звездами местного киевского масштаба и всего. То есть, и поэтому власть на нас реагировать не будет и сейчас не собирается. Только на по старой традиции еще они читают украинскую правду, и там они могут чего-то бояться, звонить и даже комментировать. И то, как Сергей Лещенко прекрасно знает, на очень многие запросы никто ответов не дает и давать не собирается. И дальше не будет. И это все будет до тех пор похоже на игру. Пропозиция. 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 Значит, идея. А, значит, если посмотреть сейчас на телеканалы, то очень Понятно, что власть делает ставку именно на телевидение, потому что эта аудитория самая обширная. И если просто человек с легкой способностью анализировать, посмотрит на новости в нижних телеканалах, он увидит, какие темники сейчас, какие идеи вбиваются в голову. И одна из этих идей очень простая, это то, что настоящая оппозиция на самом деле Олег Бог, партия Свобода, удобный враг для новой власти и, который позволит ей удержаться еще здесь 5-10-15 лет. Поэтому к этому надо готовиться, и в этом...